В этом году, 9 мая, мы отвели и праздновали, не хочется говорить, самую славную дату 20 века. 9 мая, День Победы. Был такой удивительный писатель, кто не читал, советую прочитать, кто читал, тот меня поймет, Константин Михайлович Симонов. Человек, который встретил войну в 41-м году на белорусской земле. И он завещал похоронить свой пепел, развеяв над тем полем, где он впервые встретился с фашизмом лоб в лоб. Памяти Константина Симонова. Я пепел, который развеян из чаши, уверенным ветром над мирной землей, где было жестокое кладбище наше, наш первый, неравный, решительный бой, где свастики черной катилась лавина, тяжелые танки давили людей, где верных друзей наших спит половина, где лязгнет осколок порой в борозде, на срезе окопы, в заросшей воронке, на братской могиле я тоненько лег, я сер, как забытый листок похоронки, но все же внутри меня есть уголек, не к мщению. К памяти вас призываю, пусть веку забвения срок не придет, я с запада землю свою прикрываю, как грудью солдат в наступлении идут, и под Могилевом, что дремлет спокойно, пусть больше снаряд не взорвет тишину. Всю жизнь я писал про солдат и про войны, всю жизнь ненавидел я люто войну, и чтобы планета навек не ослепла от смертной вражды, от безумных идей, я падаю горсткою жгучего пепла на раны, на совесть, на память людей. Поющим поэтам. Дом творчества. Октябрь. Поэзия. Тоскливо. И выпить хочется еще. Две чайки посреди залива, как две слезы в щетине щек. С похмелья лечатся поэты. В глазах печаль, в душе надлом. И не листвы, а сигареты, дым ядовитый над столом. Фемины ходят, да все мимо, они на корт, затем на пляж. Лишь драматург неутомимо в блокнот строчит, впадая раж. Насилует свой сотик критик, кричит жене, что не права. В искусстве слишком много гитик, в поэзии одни слова. А солнце тянется к обеду, а море трет и трет песок. Поэты завершат беседу, заглянут в бар, потом в лесок, потом к столу, чтоб слог был сочен, чтоб сваи в землю ритм вбивал. Поэзия болит не очень, а убивает наповал. Ну и еще одна маленькая вещь, посвящение, так сказать, я всегда ее читаю на этом фестивале, сколько бы времени ни дали, даже если совсем чуть-чуть. Подражание Востоку. Как алая роза прекрасна, как верная лошадь быстра, как перья ревниво опасна, как сабля булатно остра, как старая нянька ворчлива, как воля Аллаха мудра, как молодость байски кичлива, как краткость таланта сестра, как море бескрайне и вечно, как пуля свинцово слепа, как Божье создание беспечно, как гнусно криклива толпа, как щедрость менялы фальшива, как честность монаха смешна, как сила монарха глумливо, как век одиноко сосна, как сорвана раза увяла, как саля в бою пополам, как лошадь усталая пала, как перья пошла по рукам, как алая роза, как верная лошадь, как алая юная перья. Ах, звери мы, звери. Спасибо.